Yeah. Друзья, приехали на объект, хлопцы делают оптику. Мережу, в общем, это будет мережа я, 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 да, да, это оптика Девочки к нам заехали Девочки с города Львов Вообще классные оптики у них Всем рекомендую Иллюминация будет просто кидаться Да, в ТикТоке я побачил иллюминацию, шикарно Мы только что тут -то что Вся иллюминация берется у нас Все эти ленты я был в шоте. Да, что да, сколько... все куплено чисто у вас Все блоки, все диоды Вообще очень классный магазин Всем рекомендую, если нужно по электрике Тоже, ну, а что греха таить-то Но это правда, весь объект Слухайте, ну а это вот сейчас фасад покрашен, это что, гумовая фарба? Да, это фарбекс, который мы купили у вас, это они уже идут готовые, запигментированные, графитовый цвет, приняли решение, здесь раньше был приватбанк, было все плюс-минус в таком вот цвете, ну у девочек свой корпоративный стиль, скажем так, серые-белые тона, поэтому была выбрана красочка графит. Покрасили и теперь будет иллюминация. А тебе получается был композит, да, фасад? Да, и да. Ты да, просто да. его покрасил? Можем все. красить, ну фарбекс красит металл, вообще все прекрасно. У нас там был чуть дальше объект, тоже покупали, но там была коричневая вывозка. И после этого мы только этим и пользуемся, стоит долговечно. Очень mm -hmm. круто смотрится. Да. Самый дешевый и практичный вариант переделать фасад. Да, парбукс, да, реально дешевый. Так что колеровать краску будет дороже на бараку. Да, конечно, конечно. Там большой выбор цветов. Во-первых, штук 12, если я не ошибаюсь. Можно подобрать под любой фасад, под любой дом, ну типа очень хорошая краска. Ну что, пойдемте. вовнутрь. и демо. Слух, это ну, це... А когда вы начали цей объект? Неделю назад, неделю дней 10. Но мы сделали акцент на другой объект. Здесь мы покрасили, и вот только приехали ящики. Мы повставляли диодочки, как вы видите. Вот все это все, все наше, да? Да, да. Это да. профиля у видели. Нет, нет, профиля уже пришли нам сразу. Ага, а мы да. купили у вас ленты, повставляли, купили у вас блоки. Угу. Блоки все есть, разные, так что ну, очень рады этому. Угу. Очень этому рады. Ну и вот такой вот работой занимаемся. Стены, кстати, покрасили, брали у вас церезит, если я не ошибаюсь. И 50, 50 церезит, серые да, пигменты да, да, да. и интерьер. вот уже получилось подобие графитового цвета. И это получается, вы сказали, что в середину уже будет сдача? Да, да, ждем, ждем только буквы, вот как вот здесь, только... Их еще не привезли. Тут mm -hmm. немножко дополним, там дополним диодную подсветочку. И должно быть круто. ступенечки в диодочку. Так, что Я бачу инструмент про крафт, и вы сказали, что это все у нас. Конечно, как да. да. И что скажете про инструмент? О, аккумуляторный перфоратор. Да. Перфоратор аккумуляторный. Вообще, ребята, это нечто. Вообще очень удобно. Единственное мое замечание, вот как мастера, немножко надо больше ампер на аккумулятор. 8 ампер. 8 ампер, да. В ней продаж, у них окрыло можно замолвать. Да, вот единственная проблема, вот, конечно, хотелось немножко помощнее. Но у меня вот есть и такой стационарный, ну, мы им пользуемся для того, чтобы отбивать что-то больше. А если монтаж, то только электроинструментом очень доволен. Взяли, пользуемся, есть болгарка, есть, ну, короче, весь ассортимент прокрафта практически. Ну, и нас. инструмент нормальный. Отлично, отлично. В плане надежности на лица не нет ну типа ага. этот ценовой сегмент он полностью себя отбивает показывает очень хорошие результаты в принципе ну за чуть-чуть ну, короче краще нам не нет ну не нет, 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 не, так не... вот это самый идеальный вариант вот честно ага. уже проверено уже второй год пользуемся этой фирмой ну, типа... бур уже до речи трошечки ну да, да. Ну, мы сегодня как видите смонтировали да, вот да. ящички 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 ну это расходники это такая, а кафельца тут был? Да, кафель такой был. Мы предлагали его перекрасить, но сказали, никто особо не будет обращать внимание, когда будет такая подсветочка. Понял. А так и питание. Ну вот, если не секрет, получается, вы тут было, по сути, дело косметику, да? Ну как косметика? Ну мы немножко переделали электрику, немножечко, самое малость добавили. Розетка, нет, не розетка, поменяли автоматы, ставим реле напряжение, зубр, все как полагается, потому что у девочек здесь очень дорогостоящее оборудование, поэтому приходится немножко, ну согласен, то есть зубр стоит там 600 600 рублей, там тысячу, там. Да, ну тут проблема еще у нас в городе какая, ДТЭК чтобы да. запустить туда детек, мы взяли у вас, вот, вы рекламировали, который в розетку вставляется. Да, есть, yeah, да. Идеальное решение, если вот надо где-то что-то... Барьер, да, какие-то да, в розетку. Да. да, это прям отличное решение, не надо ждать детека, это вот как коммерческое помещение. Завтра надо сдать. Я, я пока, продекомую. если не забуду, там в магазине покажу. И если не секрет, сколько вот выходит по работе, заработать такой магазин, такую косметику? А Вывеску, это вы фасад перефарбовали, ну, может, людям кошту, вот. ну я могу сказать конкретно, вот, да, допустим, mm -hmm. я не могу сказать в общем, да, вот допустим перекрасить стены. Если вот брать все этапы, вот это было все замалярено здесь, чтобы не повредить пол, хоть mm -hmm. он и старенький, но все равно значит, чтобы красочка не да. Первым делом грунтуем два слоя красочки, все это было замалярено, мы берем 70 гривен квадратный метр за да. покраску по шкафчикам. Тут все сугубо индивидуально. Мы с ними договорились трудочасы, понял? Да, потому что ну, эта работа как бы не квадратурная. Ну вот а трудочасы уходят. И сколько вот угу. потратилось времени, в принципе, так и было. Монтаж ленты в коробе мы с ними договорились по 90 гривен погонный метр. Угу. Ну а вывеска тут тоже все индивидуально. Тут тяжело просчитать мы ну, Вот честно я вам говорю, как есть, я не знаю какие мне буквы придут, mm -hmm. вот какие буквы придут, оно же там считается, будем мы каркас варить, не будем варить каркас, в общем, ну такое вот открытие коммерческого помещения, скажем так, это всегда индивидуально, нет вот такого там вот. Там нема такого там, там что там 300 тысяч. И все. Нет, тяжело, что, так куча сказать. Куча нюансов, это ты можешь Конечно, конечно. Э -э коммерция, коммерция рознь. Вот у них второе помещение обошлось им дороже, потому что мы там полностью переделывали ступеньки. Боковая часть ступенек была да, полностью. Где? Нет, здесь у них более-менее... А, все. на том объекте, на да, чем да, мы на... я да, понял. Да, там, где иллюминация. Но здесь тоже мы будем заштрабливать, вставлять диодную ленту, будет также самоподсветочка. Поэтому, я же говорю, в коммерции тяжело сказать такие э, цифры конкретные. Тут все индивидуально, каждый заказчик индивидуален, хочет, делаем и просто считаем. Расценку даем, потом снимаем метраж и, в принципе, так формируется цена. На квартирах, конечно, все проще, там квадратура, погонные метры, там все понятно, плюс-минус дизайн утвердили и от этого отталкиваемся. А тут же, ой, mm -hmm. потом нужна розеточка, ой, потом нужна еще что-то, а вот тут колодочки у нас будут, и поэтому ну, как бы тяжело сформировать. Но здесь вот более косметический такой действительно произошел mm -hmm. ремонт. Вот у нас следующий объект будет, мы полностью будем все демонтировать, будет магазин, тоже сеть у нас по Кривбасу, может, видели, мандарин. Да. Yeah. Вот, и будем делать. Там Сергей, очень классный заказчик, уже один ему сделали магазин, и он обратился к нам mm -hmm. делать второй. Отлично, круто. Кстати, материалы будем брать у вас. Да, Я вот хочу еще подъехать потом, ну, целую середу, если получится, поснимать вывеску. Да, конечно, конечно. Буду. Я в тиктосе его вижу, у вас круто выглядит. Да. Я, я, я узнал, что это из нашей ленты, ну вообще, Да, да? да, да, я еще... с Но мы продаем, магазин. да, я куда Да, Лена и договорился, она мне должна привезти голубую диодочку там. Угу. Я у нее спросил, она сказала, Леша, сделаем. Mm -hmm. Поэтому mm -hmm. очень будет mm -hmm. хорошо. Ну, могу показать. Вот такой вот элемент. Mm -hmm. Заказчик пожелал, мы mm -hmm. через Лену вас заказали. Mm -hmm. Так что будет все красиво. Понял, так хлопцы. Я же вам привез все-таки презенты что еще. Oh. Наши, наши мерчи. Oh, это круто. Ну, сейчас предоставим парням. Да, ну тут э, три штуки. Сказал, no, я, это, одна Элька, две М. Да, да. Это вот у нас парням. Сейчас. Да продемонстрирует тогда. Да. Ну а так пойдемте покажу вообще. Да, мы вообще планировали на квартиру, ну у нас трошечки не да, получается, да. состыковаться по квартире. Там было больше цикаво, что мы там стяжку полимин показали. Ну, я да, думаю точно да, можем... да. Там мы еще заедем, я думаю где-то среда-четверг, мы уже вернемся больше к квартире, там у нас больше есть чего показать. Электрика, сантехника, отопление, полы. Да, тем более я, конечно, тикток добился в этом такие речи что прикольно вообще, Да, стараемся, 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 чтобы не позориться, чтобы люди заказывали, чтобы все ну, было хорошо. Да. Ну так вот да. выглядит наш объект здесь э, уже установленные шкафы, также сам будет подключаться, парни уже засунули диоды, э, будет еще тут шкаф, тут шкаф, ну и здесь зона. Еще нет. пока не готовая. Это, наверное, как... Там Держи. врач. Врач будет а, сидеть. Ага. Врач проверяет зрение. Кстати, если честно, очень крутая оптика. Я раньше никогда не замечал вот эти оптики. Вот они никак не выделяются. Но у нас есть в Солнечной Галерее оптика. Ценного начала. Нет, нет. Это, они вот эти первые две точки у них в этом городе. Ага. И м -м, очень большой ассортимент. О, наш. Ну, я в таком же. А -а -а. Да, спасибо вам большое. О, нормально, нормально. Так, пицачок. А если туда посмотреть, там вообще рама 2 вандама. Красавчик. А вот хотел спросить, что это за штрабу вы сказали, что будет подсветка на ступеньках Сейчас тут ничего нет Да, да И как это будет реализовываться, потому надо подвести сюда проводку всю э, Да, это будет... смотрите, мы же делаем штраборезом штрабу Есть специальный у вас алюминиевый профиль, накладной который прячется И мы прорезаем штраборезом на определенную глубину, закладываем профиль Потом у нас видно вон, некрасивый стык у вот той плиточки. Да, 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 да. Ага. Вот, мы аккуратненько ее подорвем, также сделаем штрабу и спокойненько заведем 220, который пройдет у нас так плинтусом, и выйдет в основную ну, зону. Там ставим блок и подсветку. То, что это все так, скажем так, без особых потерь, травм для ремонта. Для э -э этого. Да, ну единственное, что. ну вот. Внизу будет штраба, вот после. Это в торце, правильно? Да, да да, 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 Это самый практичный вариант. Во-первых, мы думали сначала использовать, ну, такой угловой профиль, <kombin3> но, но потом поняли, что водичка там будет собираться, и теперь мы решили для себя, что мы просто заштрабливаем, прячем. Эээ, диодка у нас в силиконе идет, э, потом рассеиватель. Ну, влаги туда попасть, ну, очень тяжело. Тем более мы оставляем всегда концы, ну, немножко, ну, там вот. Билет, и не-не-не. Там два кабеля, ну, два провода идет mm -hmm. от диодки. И мы всегда оставляем там немного места. То бишь она идет не от начала, а где-то сантиметр. Mm -hmm. И в случае, вот перегорела лента, ее легко расснять рассеиватель, поменяли, подкрепили. С кабелем, ну, под плиткой уже ничего не может Туда уже не надо листы, там ничего, когда мы все не, заклеиваем. Не, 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 мы берем кабель, ВВГ-шечку, заводим, все это спряталось, ну и он отлично себя показывает для наружных работ. Mm -hmm. Понятно. И сколько дорого такая? Ну, мы берем за штрабу 150 гривен погонный метр. Угу. Э и поставить сам рассеиватель, все это подключить, это будет 160 гривен погонный метр. Это диодная лента, э сам короб установить, ну и метраж кабеля, угу. который мы проложим, это тоже мы отдельно пощитываем. Ну и в принципе вот такая вот ценовая политика. Зрозумів.